Привет всем, с вами Алмаз. Ну, мы продолжаем играть с модом Сумеречный лес. И вот, как помним, в той части я потерял все. В этой части я как бы решил, там сделать сейчас себе деревянные деревянные инструменты, да, и пойду я себе сделаю другую шахту. Ну, какую сейчас вы увидите сейчас. Блин, у меня там столько дерева было. По-моему, я буду нарубать еще дров. Да, когда я буду уходить в сумеречный лес, я нарублю еще досок, там, несколько стаков. Так. Блин, ну жалко, конечно, то, что я все потерял со своим железом. Печалька. Ну ладно, ничего страшного. Так, сделаем меч. И все, нам хватит. Конечно же, хочется найти еды, но у нас есть 3 мини-чаки и все. Ой, извиняюсь. О, отлично, у нас есть курица, мы будем ее выращивать. Так, вообще я сейчас хочу сделать вот такую штуку. Сейчас вы увидите. Я пойду можно так сказать, за алмазами. Я сделаю шахту у себя дома. Ну, как дома. В своем этом. Ну, сейчас я буду делать себе лестницу. Сейчас очень много лестниц. Так. Вот так. Сейчас разместим это все. И у нас еще одна палочка остается. Ну, сейчас я буду копать тупо вниз. Так. Я боюсь, что курица все-таки туда залетит. Поэтому я сейчас сделаю чтобы вам было интересно смотреть, я сейчас остановлю видео и тупо буду копать вниз. Так. Вот так. Блин, ну ладно, все. Итак, я вот только чуть-чуть отошел и сразу нашел здесь железо. Я не стал его выкапывать без вас, а то скажете, там, читерил, там, включился такое и поставил себе. Я не стал этого делать и там просто показал то, что здесь оно загенерировалось. Итак, вот я прокопал вот такую ямку, можно сказать, там до 10 блоков. И теперь я буду сейчас вот тупо вот туда идти в бок и искать алмазы. Ладно, как найду, я включу видео. Еще я нашел 15 железа и пару угля. Я скрафтил себе там ведро, мне просто надо было воду убрать, вот. Ну и я ведро скрафтил. Ладно. Как найду алмазы, включу видео. Итак, вот я уже нашел алмазы, как вы видите. Сейчас нам остается их обкопать только. Сейчас. Погодите-ка. Да, у меня есть уже начатая кирка, ладно. Так. Сейчас просят, зачем их обкапывать? Ну, как, новички могут спросить, зачем их откапывать? Ну, я отвечу. Нужно их откапывать, потому что вот около них, под ними или над ними может быть лава. И они просто тупо упадут в лаву. Вот. Все, под ними лавы нету. Давайте добудем алмазы. Ух ты. Ух ты, а тут так-то алмазов нормально. Так, давайте добудем редстоун, хотя зачем он нам? Все, мы добыли алмазы, мы можем отправляться уже в сумеречный лес. Так, у меня 6 алмазов, и сейчас мы скрафтим себе кирку алмазную. Так, давайте. Вот.
Я хочу еще и меч попробовать сделать. Кажись, мне хватит. Да, мне хватило. Отлично. Супер, надо было сразу так делать. Ладно, все, уходим отсюда вам. Вообще хотелось бы еще алмазов добыть. Ну ладно, ничего страшного. Как видите, я тут очень много прокапывал. У меня одна железная кирка сломалась. Я сделал другую. У меня сломалась деревянная кирка там. Сейчас мы поднимемся наверх. Блин. Ну, сделаем портал, и на этом я закончу серию. Так, поднимаемся. Курятина. Ты нам яйца не несешь? Нет, ну ладно. Да, у нас ночь, давайте поспим. Стив по-любому устал. Итак, все. Сейчас сделаем портал. Я его сделаю при вас. Так. Наверное, его сделаем вот тут вот. Сейчас будет самый интригующий, можно сказать так, момент. Все его ждут. Ну, как мы сделаем портал, я, наверное, долго не буду выпускать серии. Там, ну, мне там надо будет кое-чем заняться, установить мод там один. Короче, у меня много будет там дел. И я не буду снимать. Но я надеюсь, что это займет у меня очень мало времени. И мы скоро с вами увидимся. Так, отлично. Так. Ой, смотрите, курятина посмотрим, как я делаю портал. Да ладно. Мне нужно еще 4 цветочка. Блин. Ладно, я пока, наверное, остановлю видео, пока не найдут цветы. Блин, ну как так обломали? Итак, все, я вот нашел цветочки в 40 метрах отсюда. И вот сейчас свершится нечто. Так, давайте отойдем подальше, чтобы не умереть. Так, возьмем наш алмаз. Вообще, я хочу очень высоко забраться. Вот так вот. И кидаем. Отлично, мы сделали портал. Ну, на этом я закончу нашу серию. Мы делали целых 5 серий этот портал, и наконец-то мы сделали. Ладно, пока.